Если ты не заметил, я тут довольно долго отсутствовал, и новостей у меня накопилось прилично. Из нового, и конкретно того крупного, я купил 3D принтер, вот он тут стоит, не влезает в кадр. И это пиздец. В этом видео я в первую очередь хочу тебе рассказать о рядовом опыте владения 3D принтером. И немножечко о его покупке. Куда смотреть, на что обратить внимание, чтобы не купить говно, которое тебе омрачит эффект, этот вау-эффект от 3D-печати, превратившись изначально в говно, которое ничего не печатает. Ну, для начала я хочу сказать, что это видео я снимал уже несколько раз, и часть того, что должно быть здесь, я уже выбросил. Но тут будут вклейки, поэтому извиняй. А за мои старания можешь поставить лайк и подписаться на канал. Погнали! Ну, начнем с простого. Какие принтеры есть? В первую очередь, они различаются по типу печати. У нас тут конкретно FDM принтер, и речь пойдет о них. Что такое FDM? FDM, по сути, это послойное наплавление. То есть берется специальный пруток пластика, вот он 1,75 мм в данном случае, плавится в экструдере и слой за слоем наплавляется. Получается готовая модель. Это один из самых распространенных видов. Еще из распространенных есть фотополимерные принтеры, но мы их пропускаем. А вообще, если хочешь узнать больше о 3D печати, я скоро в будущем сделаю большой гайд о том, какие там принтеры есть, как они печатают, как они работают. Итак, я хотел записать видео на 100-й день владения, потом на 200-й день владения, и в итоге уже из-за некоторых ошибок, о которых я тебе расскажу, прошел почти год. И за год я могу сказать, что теперь принтер меня не бесит. А вообще бесить там есть много чему, и иногда кажется, что принтер как раз создан не для того, чтобы печатать, а для того, чтобы тебя бесить. Сейчас расскажу, что к чему. Вообще ты понимаешь, наверное, что чем больше переменных в выражении, тем больше вариаций ответа. Поэтому, чтобы тебе показать на примере, что такое успешный выбор владения 3D принтером, мы составим какую-то логическую конструкцию, представим все аспекты владения в переменных. А в конце, на основе полученного выражения, сделаем выводы. В общем, если начинать по порядку, первая переменная — это покупка. На рынке множество принтеров с ценами начинаются от $80 и 6000 рублей и заканчиваются не там, где ты пожелаешь. Хоть за миллиард, наверное, принтер можно купить при желании, какой-нибудь дом напечатать. Но тут как с машиной. Хочется недорогое, надежное, чтобы запчасти было легко купить, ну и все такое. Но ты же понимаешь, это нереализуемо. Есть либо дорогое и надежное, но запчасти тяжело найти, либо недорогое и ненадежное. Третьего не дано. И проведя некоторое время на ютубе, я понял, что идеальный вариант по мне так это фирма Creality, в данном случае принтер Endromax. Рабочее поле здесь 30 на 30 на 40 сантиметров. Самое то, брать меньше я не вижу смысла, но, как ни странно, более популярны модели с меньшим рабочим полем, примерно 22 на 22 на 25 сантиметров. Я подумал, что мне будет мало, и взял 30 на 30. И опять же скажу, что лучший размер, по моему мнению. Вообще, я не претендую на роль эксперта по 3D-печати. Моя задача тебе рассказать, опять же, как опыт рядового пользователя. Поэтому все, что я расскажу, имеет под собой индивидуальное использование. Конечно, принтер меньше будет получше печатать, но не все модели, например, мне получится распечатать на меньшем принтере. Поэтому 30 на 30 на 40. Вообще на рынке нереальное количество принтеров. И мне кажется, принтеры Creality — это золотая середина по нахождению запчастей. К слову, на Creality также придется покупать все либо с большой наценкой в России, либо долго-долго ждать с Алиэкспресса. И вообще в этом видео я бы хотел обратиться к магазинам, специализирующимся на 3D-печати в СНГ. Ребят, наценка в 5-10 раз — это ненормально.
Датчик, который на Алиэкспрессе стоит 50 рублей, заказываешь у вас за 500, потом еще ждешь, пока вы его неделю отправите, потом еще на почте это 2 недели, там хрен знает сколько идет. Вы сами тормозите развитие 3D-печати. Прекращайте страдать херней и впаривать все по десятиричным ценникам. Короче, в общем, если тебе повезет, то у тебя в городе, скорее всего, будет специализированный магазин по 3D-печати. И тут хотя бы есть какой-то смысл в переплате, и там тебе помогут, там тебе расскажут, и если что, ты это все сразу получаешь, можешь потом вернуть там, я не знаю. И ты, наверное, такой подумал, ага, а там можно пластик же еще купить. Ну, вообще нет. Пластик можно, наверное, купить везде, в ДНС любом там, в любом, наверное, магазине, который специализируется более-менее на бытовой технике, и о пластике немного позже. В общем, с принтером, если мы определились, заказали, дождались, там с почты или откуда-то с доставки его забрали, ну, теперь пора его собирать и настраивать. И некоторые принтеры продаются якобы собранные и настроенные. Но практика показывает, что принтеры даже из коробки с таким типом сборки печатают только в 30-40% нормально. В остальном, в лучшем случае, тебе придется все там протянуть и немножечко подстроить. В худшем все разобрать и собрать заново. При этом по пути разбираться, как правильно его разбирать и как правильно, собрав, его настроить. В моем случае, все, что я тебе рассказываю, я не знал и думал, все просто. И, конечно же, когда я его собрал из коробки, он не работал. Ненормально печатал, вообще ненормально. Ну, во-первых, стекло, вот здесь оно, да, которое идет в комплекте, оно вообще кривое. И сейчас оно кривое, просто я теперь знаю, как на нем печатать. Во-вторых, стол был не откалиброван. Вот это все, оно шаталось. И заводская протяжка, хоть и надежная была, но, сука, она сделана и собрана была так, как будто он специально был криво поставлен. И надежно протянут. Ну ладно, хрен с ним, разобрался. Вроде как правильно настроил механику, вроде как там все окей. Я попечатал и понял, что вот эта голова, тут она вот здесь вот, которая подает пластик, у вас ее видно? Да, видно. И, ну, двигаясь, наплавляет ее, делает нестабильное качество печати, там перегревается что-то где-то в месте термобарьера, и то ли там заторы появляются, то ли неравномерности, ну и пришлось ее заменить. И не на эту. В общем, я сначала изначально поменял охлаждение на ней, потом заменил подачу, это вот Direct, а Bolden это когда сдалека печатает, а когда сдалека печатает, там не получится печатать гибкими пластиками, а я хотел печатать гибкими пластиками, поэтому пришлось поменять на Direct. И, в общем, потратив на огромное количество времени, а все, что я вам сейчас до этого рассказывал, это все я печатал, тут много модернизаций, которые я напечатал, да? Вот, я решил просто купить заводскую, это уже Creality Spirit, потому что, ну, типа, это жесть. Там то что-то одно отвалится, то что-то не прикрутится, то разбираться надо. В общем, несмотря на то, что уже большой пласт работы, в перерыве между всем этим я все там чинил, перепрошивал, переподключал, перетягивал, перенастраивал и хотел добиться хоть какого-то стабильного результата печати. И если говорить конкретнее, я бы сразу тебе советовал взять то, что, во-первых, пригодится, там типа пару ремней, пару аналогичных роликов, пару сопел, пару подшипников и понижающие платы на 5 вольт, потому что все там вентиляторы здесь 24 вольта или 12 вольт, не помню, ну, точнее, не на 5 вольт, а на 12 понижающий трансформатор. Ну, короче, если что-то накроется из маленькой там механики, это будет капец. И вообще, даже если все окей, все нормально и правильно настроено, это не гарантирует, что он будет печатать хорошо. Самое главное здесь же, это вот этот пластик, да, кстати, это дерьмовый пластик. И пластик выбирают изначально под задачи. Там типа это либо PET, либо PLA. Еще есть ABS пластик, он как-то попрочнее, но он токсичный. Для него нужна специальная камера или комната с вытяжкой. Я не советую, если этого всего у тебя нету. А вообще с пластиком в целом все сложно. Мне попадались с Озона или там с Алиэкспресса пластики, которые вообще не печатают. То есть напечатанное, ну, оно вообще не получалось, оно там хрен пойми какое было. Я там как бы не менял параметры различные,
ничего не получалось. А изначальных базовых параметров у пластика огромное количество. Там, токсичность, усадка, температура наплавления, пластичность, непосредственно его качество, типа равномерность вот этого прутка, да. Вот это огромное количество свойств, не говоря уже там об эксплуатационных свойствах, типа там твердости, устойчивости к ультрафиолету, биоразлагаемости и тому подобное. И даже учитывая это, если тебе пластик окажется, ты все навыбирал правильно, но сам пластик окажется дерьмо, то будет так. Сейчас будет видеоролик, который у меня удалился. И вот если окажется пластик дерьмом, или он не подойдет, или какая-то будет проблема с настройками, будет вот так вот. В общем, это все детали, которые у меня не получилось напечатать по какой-либо причине. То там они слетали, то неправильно плавились, то еще какая-то проблема. Проблем вообще может быть огромное количество. И этот пластик, который я накопил на тот момент, он весь пошел в утилизацию, потому что с ним больше ничего не сделаешь. Есть там всякие машины для переработки, но это такое тяжкое дело, поэтому учитывать сразу важный и нужный фактор. Не скупись на пластик. Все это может просто потом катушка не печататься. Покупай нормальный пластик типа Area-One, без филамент, ну еще иногда там, смотря по отзывам каким, нормально пластик из ДНС даже печатает, поэтому не скупись. Это такая основная проблема, потому что потом катушку придется выбрасывать. А вообще проконсультироваться по выбору 3D пластика ты можешь у меня там в комментариях, я тебе, если что, помогу. Юзал, не юзал. А в Бусти ты можешь на меня, подписавшись, проспонсировать мои тесты. Я хочу на эту тему тоже видосик там запилить. В общем, еще одна переменная — это пластик. Что дальше? Есть еще пару вещей, которые ты должен знать. И основная такая — это скорость печати. Она такая небольшая. Большие модели будут печататься по несколько часов или там еще хуже дней, недель. Деталь размером там со спичечный коробок будет печататься примерно 2 часа. А то и больше. Во-вторых, шумность поставить в комнате, где ты спишь, или рядом с ПК не получится, чтобы он там красиво печатал, пока ты там играешься. Нет. Принтеры в целом не тихие, даже с тихими драйверами, с драйверами привода, так сказать. Механика и движение все равно издают там звуки, иногда это очень раздражающие звуки. И у меня не тихие, стандартные драйвера, поэтому можешь послушать такую базу. Ну, вообще не стоит забывать, что может быть какая-нибудь часть детали зацепится или там подымется, или еще какая-нибудь хрень. И там вообще будут неприятные звуки издаваться. Поэтому учти этот момент, что, конечно, с этими звуками, с вентиляторами и прочее спать нереально. Даже с берушами я проверял. И в целом можно, конечно, накупить на Ктуа. Там тихих драйверов поставить или плату поставить другую, сделать все там типа бесшумным, но на твоем месте я бы просто нашел место там в шкафу, в кладовке, как сделал я. Ну, естественно, самый такой основной вопрос: а где брать модели для печати? Ну, вообще я скажу, что сайтов с моделями на печать огромное количество. Топ из них — это Cults 3D и Thingiverse. Первые части платные, российские карты туда не принимают, но можно что-нибудь придумать. А второй бесплатный. И в целом напечатать вариантов на бесплатных даже сайтов огромное количество, огромное множество, и все много чего интересного. Есть еще поисковик Еги, такой Google в мире 3D печати, 3D моделей, поэтому все, что нужно, пользуйся. И, конечно же, ссылки все в описании. А если ты хочешь печатать по своим эскизам, тут тоже не проблема. На iPad есть дороговатая, но условно-бесплатная программа Sharp 3D для простого чертежа чего угодно. А на ПК и на Mac вообще есть куча программ, которые несложны в освоении, только предупреждаю сразу. Используй программы, внимание, которые нужны для моделирования деталей, типа там Compass 3D, а не для 3D моделирования, как пытался, конечно же, я. Но в целом деталь, по моему же опыту, можно и в блендере нарисовать, но нежелательно, могут быть проблемы. Я предупредил. Вообще список must-have моделей для печати огромен. И я тебе, например, покажу, что можно напечатать и сколько это будет стоить с учетом текущих цен на электроэнергию и пластик.
всевозможные подставки для телефонов. Смотри, какая там тебе понравится. Ну, про это вообще забудешь. Подставки под джойстики, под аксессуары различные и так далее. Там держатели для пакетов, бокалов, всевозможные аксессуары, которые ты нигде не найдешь, там для домохозяйства и так далее. Аксессуары для кабелей, для ПК, для мастерских и всего-всего-всего самого. В цену я заложил 20% на брак. Брак будет вообще всегда. Я думаю, это еще минимум. Можно взять, ну, наверное, процентов 50. Но со временем, когда приноровишься, брака будет, конечно же, меньше. А иногда даже не будет. По печати скажу сразу. Если правильно расположить деталь в слайсере, она будет крепкой. А если принтер будет настроен правильно, еще ровный и эстетичный. Вообще, опять же, ты можешь посмотреть что-нибудь сам и, может, что-то найдешь, и это тебя тоже сподвижет к покупке 3D принтера. В общем, у нас получились такие переменные. Первое – это производитель и модель. От этого зависит, какое количество гайдов, какое количество запчастей есть на рынке. А это важно. Качество сборки. От этого зависит, придется ли разбираться с 3D принтером сразу или разбираться по мере поступления проблем. Но это тоже важно, особенно для личного времени. Ну и, конечно же, качество пластика. Это такая переменная, от которой зависит выполнение задачи, естественно. Основных у нас получается 3 переменные. В них придется тебе разобраться 100%. И еще может такая косвенная, это цена. Поэтому тут как бы советую разбираться, копить. И идти дальше с этим багажом проблем не будет. Либо немного подождать и зайти в эпоху 3D-печати, которая вот совсем-совсем настанет, когда принтеры уже станут совсем потребительской штукой, как робот-пылесос. Но советую, наверное, начать уже сейчас. Конечно, учитывая все это, во временном, так и в финансовом плане модели, получается, не бесплатные. Но даже учитывая все это, я считаю, что 3D-принтер сейчас уже это необходимое в хозяйстве устройство, как, например, шуруповерт. Ты же там можешь ручки на шкафчик напечатать, всякие органайзеры, всякие там нужные штучки напечатать, всякие вещи не заказывать с Алика, а просто взять и напечатать. И это очень классно. Не просто ведь футурологи говорят, что сейчас наступила эра 3D-печати, и она только будет с каждым годом все больше и больше усиливаться, и мы будем вскоре печатать вообще все. Буквально пару лет назад 3D-принтер представлял из себя кастомный DIY с кучей проводов, с маленьким полем, ну, короче, игрушкой для дика. А сейчас ты можешь взять себе какой-нибудь ТВО Торнадо или не кубик там Вайпер, или как он там называется, уже собранный, откалиброванный, и буквально пару часов спустя начать печатать. Кстати, есть еще шикарный принтер от Anker, который печатает вроде как быстро и выглядит классно, он еще с удаленным управлением, и думаю, может быть, он будет моим следующим 3D принтером, но не могу тебе его советовать, потому что я его не юзал. И это как бы не будет правильным советом. Но Anker, вы можете мне с этим помочь. В общем, поэтому, если ты учтешь все мои переменные, от которых зависит печать, я думаю, ты выберешь себе 3D принтер, который не просто игрушка тебе станет, которая там время отнимает, но и полезным в быту устройством. Либо ты немного подождешь и купишь уже, когда более-менее потребительское устройство, прям такие для ленивых выйдут. А в свою очередь, я надеюсь, я тебе помог с выбором и помогу в следующих видеороликах, потому что тема интересная и ее хочется развивать. Тут будет еще больше по 3D печати. Поэтому до встречи! Блин, кстати, я этот видос перезаписал, и огромное спасибо, если ты досмотрел до конца. Я старался в тройном размере по объему работы.